Всем привет, друзья! Как вы видите, около Каспийского моря там что-то необычное есть, я не могу точно ясно видеть. Вот, как вы видите, около вот там, как вы видите, вот это. Мы сейчас в Ленкоранской области находимся, около Каспийского моря. Я не имею понятия, что это. Очень интересно стало уже. Если выйти вот отсюда начинается, вот сейчас покажу. Вот отсюда начинается и вот так вот. Что это, я не понимаю вообще, очень странно. Спасибо за ваше внимание.